ты вот на это все смотришь и думаешь, господи, это пиздец. А самый большой страх? Что мне не хватит денег на ремонт. И холодильник так немножко, знаешь, так вот работает. Какого-нибудь там производства «Стрела». И ты вот на это все смотришь и думаешь, господи, это пиздец. Вот такое я боюсь. Это я прям тебе все описал, чтобы Да, ты кстати, проникся. описал прям по-настоящему. То есть ты описал, да, вот как прошелся. То есть вот так большинство, кстати, людей у нас и живет. В таких вот с потолками из пенопласта.